Добрый день! Сегодня мы хотим вам рассказать о распространенной проблеме – храпе и синдроме обструктивного апноэ сна или болезни остановок дыхания во сне. В нашей клинике в течение 10 лет работает лаборатория нарушений дыхания во сне, которая имеет современное оборудование для диагностики и лечения данных нарушений. Важное отличие нашей клиники, что мы работаем в команде с врачами-отоларингологами, кардиологами, неврологами, эндокринологами. Это сложное заболевание, которое воспринимается иногда очень легко, но мы знаем, как вам помочь. Приходите.